сегодняшнего моего видео – это экология. Давайте посмотрим на картинках, что нас окружает. Растения, животные, облака, человек. Все это окружающая среда. Все живое и неживое в этом мире связано невидимыми нитями, и их мы не увидим даже через лупу. Но все они очень важны. Именно поэтому придумали целую науку – экология, которая изучает все связи в окружающей среде. Это наука о доме. А как мы живем у себя дома? Мы стараемся держать дом в чистоте и уюте. Также необходимо сделать с природой. Если мы начнем мусорить и загрязнять природу, как сейчас делают многие люди, то мы можем убить многие живые организмы. Государство делает много для сохранения экологии. Строят очистительные сооружения, строят заповедники и сажают много деревьев. Просто нужно, чтобы таких людей стало больше, чтобы каждый из нас по своей возможности внес хотя бы маленький вклад в охрану природы. Природа – это самое главное богатство, данное человеку.